Добрый день, меня зовут Пупков Сергей, занимаюсь отловом собак. Город Барнаул. Сейчас нахожусь на Змеиногорском тракте 104П. Вот. Поступила сюда заявка. И вот я несколько дней назад устанавливал здесь клетку. Вот. И клетка стояла вот здесь. Вот оно, лакомство здесь. И кто-то ее перевернул. Вот. Она цепью. Вот. Накрыли здесь зачем-то это. Вот. Перевернул. Клетка закрыта. Вот она на защелках. Закрыли, перевернули. Колбаса, приманка. Удивительно. Здесь. Вот оно в клетке. Вот. Значит, табличка тоже на клетке. Вот. Табличка. Вот она табличка. Вот они, эти собаки, которых нужно отловить. Вот она одна. И вон она там. Вот она вторая. Вот. И поступило мне указание от диспетчера Ксении клетку забрать, потому как этих собак кто-то якобы хочет взять себе. Ну дай бог, конечно. Вот, вот человек идет. Все. Ну, видно, что они в данный момент не агрессивные. Остановка. Здесь видно, что вот, дети дорогу переходят и бездомные собаки. А это моя машина. Я занимаюсь дрессировкой собак. Вот мой телефон. Ну и отловом тоже помогаю ласки отлавливать собак. Вот. И всякий раз, когда бы я установил клетку, редко когда приеду. Вот хозяйская собака. Кстати, тоже девушка по телефону, поводок в руках. Ну, собака без намордника, без поводка прогуливается. Вот. Так, ну а что у нас на табличке? Благотворительный фонд «Ласка». 57 35 57. Это телефон Софьи Куликовой. Вот. И кто же тут пообещал собак взять? А здесь вот жила, по словам очевидцев, кавказская овчарка, будка, в ней солома, миски. Вот. Ну, говорят, что эти собаки там не кормятся. Вот. Но, однако, подозрение у меня, что тот, кто кормит собак, тот против вот этого гуманного отлова. И поэтому, а кто бы это сделал? Это же сделал человек, явно не собака, перевернуть клетку с ногами. Вот это пакость опять, пакость. Вот, вот она, камера тут стоит. Вот. Камера видеонаблюдения. Вот, узнаем, кто все это сделал. Напишем заявление за мелкое хулиганство. Человек будет сидеть в тюрьме.